Будет доброе, я прошу прощения, да, то есть... А с вами в этой комнате сегодня, сейчас, никаких противозаконных действий не совершили. Никуда ни за что не переживать. Никого не бояться, Вас никто не имеет права без вашей воли досматривать, смотреть, осматривать и так далее. Если вы считаете нужным, возможным давать какие-то показания или там показывать какие-то еще что-то, вы даете показания, что вы показываете. Не считаете нужным возможным. Вас обязаны отпустить после установления личности. Я правильно понимаю? Да, личность установили и вы свободны. Вот запишите. Никто да. вас не обязан здесь задерживать. Поэтому, если у вас есть с собой какие-то там документы, фамилия, имя, имя, отчество, паспорт, переписали и забылось на этом. Да. Еще раз повторяю, ничего противозаконного мы здесь не делаем.